Ну, естественно, команда поедет не за бананами. Это сто процентов, да. Поэтому я человек суеверный, я говорить не буду. Ну, в принципе, еще раз говорю, ожидания да, неплохие, потому что сама по себе команда, как я это дальше говорил, она достаточно сбалансирована. Команда молодая, и команда имеет очень хорошие перспективы. И вообще, в принципе, вот за это время, которое, собственно говоря, у нас прошло с нашей встречи, действительно, достаточно неплохие результаты мы показывали, даже очень хорошие, которые, в принципе, никогда у нас не были. Это давайте так, мы проехали три этапа Кубка Мира, это достаточно очень серьезные соревнования и испытания как для тренеров, так и, допустим, для меня, который все это должен был организовать и состыковать. И, в принципе, третье общекомандное место по этапам Кубка Мира и проигрыш только ведущим странам – это Германия и Польша. В принципе, это очень большой успех. Соответственно, у нас по обратно же по сумме трех этапов Кубка Мира, потому что очки там считались, у нас Лузан заняла второе место за канаткой, которая, в принципе, является наследием. Это тоже неплохой результат. Плюс того, что в Монтеморе, допустим, у нас не было основной команды, выступали юниоры. И, соответственно, выигрыш юниоров э, дал им шанс э, получить, э, согласно этих соревнований, э, звание мастера спорта чемпионного класса. Это действительно тоже достаточно большой успех. Они посмотрели свой уровень готовности, потому что на следующий год они переходят в взрослые. Соответственно, после этого, я думаю, это, по идее, для нормального спортсмена должен быть толчок для его дальнейшего развития. Климат нормальный, рабочий, еще раз говорю. Прежде всего, я считаю, что надо убрать личное. Почему? Потому что еще раз говорю, государство потратило деньги, достаточно большие деньги на подготовку сборной. В этом году, как никогда, собственно говоря, у нас по финансированию, по тем моментам, которые связаны даже после того, что на все выезды финансирование было в полном объеме. Ну, еще раз говорю, я не могу сказать, что где-то чего-то были. Да, были какие-то моменты, но в принципе, еще раз говорю, в общем, все было очень достаточно четко спланировано. Не было такого момента, как по прошлым Олимпиадам, что спортсмены говорили, что мы платим свои деньги, а потом нам возвращают. Этот вопрос со своей стороны, со стороны министерства, в принципе, мы полностью закрыли. Что касается настроения и всего остального, я считаю, что здесь настроение, конечно, важно, но прежде всего это э, профессионалы. Соответственно, если есть какие-то личные моменты, садясь в командную лодку, они личные предпочтения должны оставить. А впереди очень большая цель. Я считаю, она стоит того, для того, чтобы действительно собраться и представлять нашу страну достойно. Как я говорю, не за бананами. Есть надежда.